Зима. Зима. У нас опять все снежно. Вторые сутки снег идет. Спускаются снежинки нежно и превращают лужи в лед. Зато деревья, словно в сказке, стоят, как дамы в кружевах. Мамаши вынесли салазки, катают деток на санях. И всюду смех, как снег, порхает. Искрится радость, красота. Пусть до весны он не растает, пусть будет всюду чистота. Не зря ведь Бог зиму придумал, не зря придумал белый снег. Без снега в парке так угрюмо, как будто бы ноябрь навек. Но нынче снег идет, искрится, как белый пух летит с небес. И вся природа веселится, лишь полон тайны зимний лес. 28 января 2021 года. Бондаренко, Любовь.